Оказался глупый парень без еды и крова. Денег не было в кармане, пошел он пройдоха. Ночью стало холодно, парень задубел. Радя к костеру видео, он и рядышком присел. Ты чё, берега попутал? Ах ты наглая шпана, нафига пришел сюда? Нету дома у меня, я хотел погреться. Потеряйся-ка отсюда, не то вообще прибьем. Парень спрятался в коробке, там всю ночь он и провел.